Итак, я снимаю видео, э -э так, надо, пожалуй, бы закрыть хату, так, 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 и надо где-то в какой-то зал зайти, например, вот в туалет, так, э -э получается, сейчас закроюсь, ой, сейчас закроюсь, да ё закрываюсь. Итак, ребята, получается, э, в общем, э, значит, жителям не нравится, что я тут целыми днями шастаю. И мне оттуда дошло, что, возможно, от это от названия книжки, это какие-то координаты, по которым надо пройти, если что, у меня перепуска. Так, я только что у мэра, ему не понравилось, что я тут шастаю днями. Ну, поэтому так, все. Поэтому... Сейчас мы тихонечко... А хотя зачем тихонечко сейчас по Короче, сейчас мы и опять по тех координатах уже попробуем пройтись, вот их Так. Э, здрасте. Я тут по паре пустки, получается. Заресносити, вот. Вот она. Да, конечно. Так. так. Так, он дом, в якому мы в прошлом. Так, она тут не видела. Блин, мы не, не, не выйдем, прям звекна, ладно. Короче, вот этом вот доме Получается Ну, как бы тут так, вам сказать, тут находится як Получается, тут я нашел вот эту книжку, кто он девился предыдущую серию, обязательно запустите ее. Она называется Сериал Расследования Майнкрафт. И от... Я тут нашел какую-то книжку, и мне что кажется, что это какие-то координаты. Поэтому сейчас я отправлюсь спаны. Так. Судя по этим координатам, нам надо куда-то вот туда идти. Там какие-то, кстати, блоки в параде, а ну я правильно иду. Ага. Слушайте, а это как раз место с блоками, походу, как раз. Ну да. Тут как раз блоки на этих координатах. Вот, Вот. Я сейчас прям на этих координатах. А если вот точнее, вот так вроде, да? Вот так, во. А вот это точно все координаты, вот они. Но тут все, кто все... Блин. Вот помните, я в том видео нашел такую книжку, там было написано, что, короче, кто-то там погиб, какой-то Саша, или не погиб. Ну, и, короче, мне что-то кажется, как бы это не, не кое-что страшное от этот означал Монумент. Ладно, раскапываю. Ну, и что тут? Странно, тут а просто камень. Сейчас прокопаюсь еще. Mm. И тут я какой-то сундук, ребята. Блин, а я кирку с собой не взял. Придется ломать вот это же на mm. Ладно. Угу. Mm -hmm. Оп, все. Так, теперь пар. Ю-мою. Что? Блин, Так я же розбагатить могу. Стоп, а що це за клад? Може мені його трогать нельзя? Вон, я тут ніхто не чує. Так, ладно, я прокопаюсь тут ще. Може тут ще щось буде, я не знаю. А ну а ну що це провірюсь, настояще? Да, це настоящее все! Це абсолютно настояще. А ну я Ще раз зайду, в сундук. Ну просто як то це подозрительно все. Ну в сундуку вроді би нічого странного немає. Быстро, быстро, де з'яви. Йо-моє, ребята, цих дотом. там? б сказали, що быстро виходить з'яви. Блин, жители, вы опять за мной следы. Давай, то тупи блок, и Ой, жители, жители, я... я... А, вы кто такие? Вы, вы, вы кто? Вы кто? Вы вообще-то полиция. В смысле? яка полиция? Вы чё, офицер полиция, блин? Давайте там не, не Пока а, да ну стоять, вы вот это задержите. Вы нелегально эпизоду, еще я хотел украсть чужие ресурсы. Да в смысле, я ничего не хотел украсть, я просто нашел эту книжку, тут были записаны координаты какие-то. Я же думаю, что, э, ну, э, ну, надо по, по этой книжке, короче, ну, пойти по этим координатам, вот я нашел это место. Так, выкидывайте да, все свои предметы на да, выпал. Так, ну, хоть ключи от хаты можно вы не будете забрать, а то у меня там, блин, дом закрытый. Асака, мы вас вернем до нового, но ключи заберем. Нет, ключа вам не отдам. Ну вот все остальное. Так, ну все, если что, хлеб чистый, все. Тут, блин, телефон. Ладно, телефон нать. Все, забирайте на. Ну, ключи я не отдам вам. Ладно. Пошли до вас до дома, покажете где вы живете. Вы будете под домашним арестом теперь. Да в смысле, какой домашний арест? Ой, ой, ребята, походу я влыб. Походу, он еще и психически болен. М -м понятно все с вами. Ладно. Блин. Ладно, пока выключу запись. Я ж сказав вам, що нічого я не збирав зробити. Ви не понимаєте, як ви мене зараз роздражаєте. ми вам достроєна система защити. Якщо ви тільки покинете стінки цього дому, зразу ж включиться сигналізація, і ваш суд, який должен бути через тиждень, состоїться через два дні. Да я вас уже понял, я вас уже понял. Эх, э, ладно, что ж поделать, буду ждать сюда. Так, ну вроде бы ушел. Э так, если что, ребятки, э -э, ловкость руки некое мошенничество. Я оставил ключи от дома, Получается, вот тут в рамке. Хм. Теперь я, наверное... Хотя ж, стоп. Если я покину стенки этого дома, то заработает анализация. какие-то хм. непонятные мне маячок установили на ногу. Я его не могу снять. Нужен ключ. Э... И, наверное, этот маячок отслеживает, где я сейчас находишься В доме или нет. Так, а ну может получится это тут сломать систему? <свистит> не, походу не получится. Ладно. Фух, так получается, что я должен. Тут... Ой. Получается. Так, что тут у меня. Ой. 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 Что за ужас такой? Так, я ничего не делал. Так. Я, кажется, монитор сломал. Нет. Это про какую слабуду показывает. Жители отремонтировать там не монитор. Это про лабуду. О, все, вроде нас. Да. Ладно. Может я кто попробовать выбраться из дома. М -м. Блин, она же моя забрала. Я теперь даже не смогу, блин, выйти из Рисман Сити 3. Я, как уже и выберусь отсюда. Вот а даже не смогу выйти, блин. М -м. Хотя же опять же она меня напимает. Короче, ребята, что-то в цей серии вообще неудачно. Стоп. А если я иду на, в, в садо, в садок. А ну а ну. Хух! Не срабатываю ничего пока. Хотя полиция сейчас не доехала до участка, поэтому не не, не, тут срабатывает на сигнализации. Кому включить, то вы побачит, что. Що... это Ладно, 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 ладно зайду назад. <laughs> Я покашлю, надо лекарство найти. Так, у нас звезд центр один обычные крапли. у эликсирую. О, а? А, ну. Так, Чуть-чуть-чуть Так, что тут еще у нас? Ты очень Короче. Хм. Хм. Ладно. Я даже не знаю, чем заняться. Может, что у меня в шкафу есть? Так, нет, тут вода. О, это рецепты Ежа Майнкрафта. Так, это мука, это соль. Ой, ой. Ой, зачем мне соль? Josefeta. Так, це кетчуп, це молоко. В Майнкрафті є багато видів їжі, які можна їсти або приготувати. Ось деякі з них: яблуко, тушковані гриби, хліб, сира, жарена свинина, сира, тріска, лосось, клоун, скелезу, торт, печиво, кавун, яловичина, курятина, гнила плоть, паукове око, морква, йома, Все короче. а <клес> то вот это чат GPT Ладно. Э, наверное, буду я заканчивать ролик. Блин, так не удалось мне понять, что происходит. Надеюсь, уже в следующий раз все наладится. И, и я все это смогу. Так, ну блин, ну в любом же случае буду суть. Як на через два дня, так через три дня. Я даже не знаю, что делать. Хм, ладно, ребятки, если вы хотите, чтобы я поскорее выбрался из дома и все-таки смог покинуть... О! -о, -о! Блин, я чуть-чуть вышел из дома, но я думаю, полицейский целый не заметил. Фух, ладно, ладно, ладно. Все, пока.